31 мая 2024 года. Пахом срал в унитаз, не падав его в сортировку. Я воняла по всему дому. Не было житья там воткнуть, но ему было пофиг. Он лишь радовался своему дикому пьянству. На 31 мая Пахом сидел и срал в унитаз. Оранж Хэт и Дима Троныч на форуме прощались говном и жопой. Говно, пасекс, нарс. И для души 31 мая в голове лишь это бяка. Пахом срал и не думал, как жить, даже нам с таким вонючим говном. Но ему было все равно, лишь бы найти где-нибудь себе шлюху. Пахом пил, курил, так жопа была у него варварская. Но ему было плевать, лишь бы хорошо себе провести время. Не думал он о последствиях своих поступков. 31 мая, день, когда он был душой лишь говно. Смех и шутки, веселье до утра. Секс и говно, все в кайф мешалось. Оранж Хэт и Дима Троныч в фартуке и шляпах. Прощаясь с говном и жопой смело. Тоже по секс и экстаз. На 31 мая все будет чудесно. Пахом и Дима Троныч, Оранж Хэт празднуют все вместе. Смеются и поют про свои грехи. 31 мая, битва. Оранж Хэт и Дима Троныч с говном на улице играют. На рассвете веселятся, как Пахом на унитазе сидит и говно из себя выгоняет. Ха-ха-ха. А Оранж Хэт с Дима Тронычем о нем весело песенку поют. Бухают, трогают шлюху. Всех своих врагов затмевают. Лето встречая веселье, с говно до утра проживают. Никому не нужен скромник, когда горло полное вина. Оранж Хэт и Дима Троныч встречают лето без страха. Пусть говно за ними плещется, и пусть жопу гордит блеск. Веселье нас ждет 31 мая, праздник навсегда. 31 мая, говно на унитазе. Пахом срал, жопу надрывал. Оранж Хэт и Дима Троныч прощаются с говном, живут по-своему. Секс и говно под окном. Дима Троныч, Оранж Хэт, трахнувшим лето встречают. Пили колу, классно встретили. Такие дела в жизни бывают. 31 мая, удивительный день. Говно, жопа, секс и шлюхи. Забудем обо всем. Дима, побежим и побежим весело жить. Пусть забудут все обиды, посмешается говно и радость. 31 мая будет вечный память, как день полный юмора и смеха.